Станіслав Лем не тільки великий поляк, не тільки великий громадянин світу, а й великий українець. Він народився і виріс у Львові. Я пам'ятаю, яке незабутнє враження на мене справила його книжка Високий замок, яка описувала його дитинство. І ще той польський Львів, який абсолютно відрізнявся від радянського Львова, в якому виріс я від українського Львова, в якому живуть, в якому живуть е, сьогоднішні Львів'яни. Дуже би хотілося, щоб ця українська Україна, яку творять українці, була щасливішою, модерновішою, сучаснішою, аніж та Україна, яка не була ще незалежною. І з допомогою поляків наших інших європейських партнерів, ми сподіваємося, вдасться нам е, цього досягти. Сьогодні, до речі, в, в Польщі, в Варшаві відбувається саміт східного партнерства президент. and Віктор Янукович бере участь в цьому саміті. Кореспондент Української правди повідомляє, що європейські лідери рано вранці в п'ятницю спробують переконати президента Віктора Януковича відмовитися від політичних переслідувань. Як передає кореспондент Української правди з Варшаві, в восьмій ранку у Януковича запланована одночасна зустріч з президентом Української ради Європейської ради Германом Ван Ромпеєм і президентом Єврокомісії Жозе Мануелем Барозо. Згідно з графіком, ці зустрічі мають продовжитися 35 хвилин. Після цього у 8.45 у Януковича запланована сорока хвилина зустріч з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Потім Янукович візьме участь у формі східного партнерства, де виступає четвертим. Буде мати невелику доповідь, невелику п'ятихвилинну доповідь. Нам би дуже хотілося, щоб європейські лідери вплинули на нашого президента, щоб все ж таки ми рухалися в європейському напрямку без політичних репресій, без політичних переслідувань і з свободою слова, яка дозволить вижити в тому числі і нам. А зараз, перш ніж перейти до наступного гостя, хочу сказати, що звати його Жорж Ніва, Він е, історик літератури, славіст, професор Женевського університету, запросили його сюди е, керівники видавництва дух і літера, які проводили днями велику прес-конференцію. Костянтин Сіов, це директор цього видавництва, і Леонід Фінберг, головний редактор, блискуче видавництво, інтелектуальне, яке видає книжки про українців, росіян, євреїв. Поляків про всі народи, які жили разом з нами на цій нашій рідній землі, і саме тому цікаво буде спілкуватися з Жоржем Ніва ще й тому, що ми говоритимемо з ним в розмові. Ця розмова була в запису. А потім ми знову повернемося в ефірі, говорити про річницю Бабиного Яру. Так, от цікаво, мені з ним було спілкуватися, оскільки Жорж Ніва е, був нареченим якийсь час доньки Ольги Івінської е, Ірини Ємілянової. Е, для того, щоб цей шлюб не відбувся. Жоржаніва вислали з радянського союзу тоді молодого французького студента, а Ірину Ємельянову і її мати Ольгу Івінську, яка стала прототипом Лари, головної, головної героїні відомого романа е, Пастернака Доктор Живаго. Їх знову запроторили до в'язниці. Про це багато написано, багато сказано. Це блискучий роман, який дістав Нобелівську премію і його європейському і світовому успіху. Також багато в чому сприяв Жоржніва. Давайте подивимося фрагмент з російського фільму Згадаємо Пастернака, згадаємо його блискучий роман про всі суперечності і протиріччя, які були в цій країні, частиною якої були і ми після революції 17-го року. Згадаємо цих людей і поговоримо з одним з очевидців. всех событий, который дивився на нас трошки зі стороны, который сегодня рассказывает европейцам и всему світу, кто мы такие. У нас снег выпал. Первый. Хотите, я переставить кровать к окну? Как вы себя чувствуете, Юрий Андреевич? Не удалось мне поиграть Анатолий Курагина. Ну что, вы нас бы тогда всех отдали под военный полевой суд? Я бы выступил свидетелем, и вас, скорее всего, оправдали бы. Как вас зовут? Зовут Лариса Федоровна. Фамилия Антипова. Вы давно на фронте? Полгода. Приехала сюда сестра милосердия вслед за мужем. Богу, что вы не одна. Да я знаю, что он где-то рядом. Но я его никогда не найду. Почему? Попало в окружение в Западной Галиции вместе со своим отрядом. Может, вы его знаете? Павел Антипов. Нет, не знаю. Может быть, вы знаете, вы же оперировали десятки людей. Да. Павел Антипов, вспомните. Нет, не помню, не знаю. Я думаю, он жив. Он не мог погибнуть, если вы его так сильно любите. Есть еще важнее, чем любовь. Да. Я таких не слышал. Что, например? Вина. Чувство вины. Мы продолжим программу, и, как и обещал, я сейчас ему с Жоржем Нева. Спасибо большое, что вы пришли к нам Очень в студию. Рад. Почему вы сейчас в Киеве? Это успенские чтения. Я не первый, а наверное четвертый раз участвую. Это университет Киево-Могилянской академии, Лавра, Софийская палата. И мы обсуждаем сейчас детство, христианство и современная культура. Интересно. Давайте мы коротко прервемся, представим вас нашим зрителям и вернемся к разговору. Жорж Ніва, історик літератури, славіст, професор Женевського університету, академік Європейської академії у Лондоні, почесний професор багатьох європейських університетів, народився у місті Клермон ферран Франція. Після закінчення французької школи вступив до Московського держуніверситету імені Ломоносова. Товаришував з Борисом Пастернаком та був нареченим доньки Ольгії Вінської Ірини Ємельянової. 60-го року за кілька днів до весілля Жорж Ніва був висланий з СРСР, а Ірина Ємельянова була ув'язна. Знана. Служив у французькому війську, був поранений в Алжирі, читав лекції в Женевському університеті. 71 першого року знову приїздить до Росії, звідки допомагає вивозити дисидентські рукописи, зокрема твори Олександра Солженіцина, товаришував з Булатом Окуджавою. Є автором величезної кількості робіт з історії та сучасності російської літератури. У творчому доробку трактати, есе переклади. Звенініва. Один из самых крупных словистов в современной Европе, в современном мире. Но, тем не менее, ваша жизнь очень тесно связана, ну, в большей степени, скажем, с Россией или с Советским Союзом, может быть, чем с Украиной. Хотя об этой книге где-то достаточно много вы пишете об Украине, мы тоже немножечко поговорим. Некоторые страницы вашей жизни для украинского зрителя неизвестны. Но, тем не менее, с моей точки зрения, мне кажется, интересно. Если бы вы могли несколько слов рассказать о своем первом приезде в Москву, о знакомстве с Просцернаком, с Ивинской. Вот что было? Это было осенью 1956 -го года, Ну, год э, значительный в истории Советского Союза, 20-й съезд, потом вторжение в э, Будапешт. И э, да, я был совсем молоденьким французским студентом из Кап-Стран, и не было тогда еще других студентов из других Кап-Стран, только из САЦ-Стран. Это было для меня ну, большое переживание. Я был студентом у профессора Гудзя в его семинаре Толстом. Я слушал курс профессора Бонди о Пушкине. Но он говорил о Фрейде, о психоанализе. Было битком набито. Это было такое событие для молодой э, публики. И, э, я познакомился с семьей Ольги Силовны Ивинской. И у Ольги Силовны я познакомился с классиком, как его звали там в семье, то есть Борис Леонидович Пастернак. И он произвел на меня сильное впечатление, он подарил мне несколько книг. Потом, когда я вернулся через два года, ну, я стал женихом дочери э, Ольги Всеволодовны, Ирины. И, ну, не буду рассказывать, меня выгнали накануне вот, браксочетания. Да. А э, Ольгу Всеволодовну и ее дочь и посадили? Посадили через э, две недели. Ольга Всеволодовна была прообразом Лары в «Докторе Живаго». Да, да, да безусловно. Конечно, это э, в любом романе это сложнее, нет одного прототипа. Но я все-таки помню, как э, сам поэт мне об этом рассказывал. И о том, как он писал стихи «Август», который э, в послесловии, поэтическом стихе Юрия Живаго и как он их писал в связи с Ольгой Всеволодовной. Вот эти русские, с которыми вы познакомились тогда, я понимаю, что они были разными, потому что среди них был и Пастернак, с одной стороны, и профессора, которые у вас преподавали, кто-то из них шел на какие-то компромиссы, кто-то нет, тем не менее, они все были частью системы. Они отличались от французской интеллектуальной элиты того времени? Я их не чувствовал как часть системы. Я чувствовал людей, восторженных, духовно напряженно живущих, даже академик гуци который, между прочим, был академиком на Украинской академии. Фамилия украинская, да? Да. И такой Николай Калинникович. Я долго упражнялся, чтобы его звать Калинникович. Он мне помог очень. Я помню первый семинар о Толстом. Он мне сказал, а вы будете выслать? Да, с удовольствием, но что? Я ему сказал, позвольте мне взять самый короткий текст Толстого. Ну, «Набег» или «Рубка леса». Я взял «Набег». Дал анализ «Набег» и сравнивал с французской литературой о захвате Алжира в 30-е годы XIX -го века. Всегда был оппонент. Оппонент напал на меня. Как можно сравнить освободительную войну вот на Кавказе и агрессивную войну в Алжире при короле Карле X, кажется. И Николай Калиник сказал, вот видите ли, дорогие мои, как интересно, что из Франции приехал к нам человек и по-другому смотрит. Он был с юмором, это было время реабилитации. В его семинары участвовали одна, я помню, из Литвы ассистентка. Он подошел к ней, он сказал, я вас поздравляю, она зарыдала. Он узнал, что посветно реабилитирован ее отец все это было для меня новое, понимаете. Потом мне давали объяснения. Между прочим, я познакомился с семьей Ольги Всеволодовны, потому что один студент по истории мне сказал, а хочешь я тебя познакомлю с семьей, где все сидели? А я не знал слова «сидеть» в этом значении. То есть это был... Мои университеты. И для вас это было просто какое-то открытие нового совсем другого мира к тому, к которому вы привыкли в тот период? Или как вы ощущали вот ту окружающую действительность, которая была вокруг вас? Вы наверняка знакомились с интересными людьми, может быть вы в то время там во Франции, настолько интересных людей не знали, но страна-то вокруг была другой? <музык> <музык> ну, просто, понимаете, мне очень повезло, что мне ну, немножко, скажем, наивному молодому французскому студенту такое близкое знакомство с таким поэтом, как Борис Леонидович, который не хотел, чтобы я читал первый его стихи и говорит, ну, это, это пустое дело, не, не читайте. А я читал. А потом он мне дал читать рукопись доктора Живаго. Было это для меня сложно. Я начал с конца, так что это единственная книга, которую я начал с конца и читал с пять до, до начала, а потом новый раз перечитала. И считаю, что это один из величайших европейских э, романов доктора Живаго. Это обогатило мою жизнь, и я чувствовал, что э, это жизнь гораздо менее, если хотите, милитаризированная, чем я думал, потому что я читал до того, как я приехал впервые, что и даже в народе живут. Я, я видел, как. Воруют, не платят, проходят в поезд, не заплатив. В общем, все это было чрезвычайно интересно для меня, что идет какая-то нерегулированная жизнь. Это не утопия, это не мы замятина, а люди живые, немножко дикие. Ну, кончилось все-таки моей высокой обратно э, в Финляндию меня отправили. Вот вы говорите, что роман «Доктор Живаго» — это один из величайших европейских романов, ну, и того времени, 20 века, наверное. Если говорить о современной русской литературе, украинской литературе, польской литературе, э, какие еще романы можно было бы назвать великими европейскими романами вот 20 и 21 века? Ну, 21-го немножко рано, я не берусь. Хотя я слежу, я читаю. Я думаю, что сербский автор Добрица Чосич со своей сагой огромной «Время смерти», «Время славы» написал последний европейский роман. Потому что европейский роман пишется по следам какого-то огромного поражения, когда надо спасти нацию, ну, война и мир. Это все-таки написано во время, так сказать, после mm -hmm. поражения. И Добрица Чосович меня волнует глубоко. Я по-французски попытался познакомить людей с ним, но не получается. Есть предрассудок против этого человека, потому что он серб. Ну, какое-то время, ну, вы знаете, четверть часа он помогал президенту Милошевичу. Он был во главе Академии наук Сербии. Но те, кто так определяют его политически, не видят главного. То, то есть, что он написал десятки тысяч этих страниц. Ну, и другой пример, например, который идет до Чосича, это, конечно, Солженицын. И Солженицын для меня не... Он, конечно, русский писатель. Может быть, трудно себе представить более русского писателя. Но он все-таки европейский. И в своих книгах я всегда настаивал на этом. В круге первом это европейский роман. Это в одном месте собраны вольные, независимые умы. И они обсуждают вопросы, вопросы жизненные. Собственно говоря, пленники шарашки обсуждают вопросы своей внутренней свободы. То есть здесь важнее не то, что это является лагерной прозой, а важнее то, что это просто является европейским романом в понимании более широком, с вашей точки зрения? Абсолютно. Это можно сравнить с волшебной горой Томаса Мана, где тоже обсуждаются вопросы XX века, то есть прогрессист и консерватор и, и, в закрытом месте, это санаторий э, в Давосе. И, шарашка это другого типа, другой тип, конечно, санатория, но но все-таки это отделено от мира, и они свободны, как, э, ну, вы помните, в круге первом Ада Дантовского. То есть в этом первом круге Дант помещает мудрецов античности, которые были добродетельны, но не, знавали, не знали спаса, и значит, куда их деть? Все-таки в ад, но в первый круг. И так вот жители Шарашки, которые обсуждают, имеем ли мы право сотрудничать с тираном, и это очень близко тоже к вопросу, который ставится у Фомы Аквинского, имеется ли право на убийство тирана. То есть связь моего «я» с тираном, mm -hmm. даже если я не знаком с ним, моим сотрудничеством. Они сотрудничают как ученые, физики или химики, или лингвисты, шарашки, то есть в этих специальных тюрмах, которые придумал Сталин, считая, Для ученых. что да, да. там мои ученые лучше будут работать. Хотел вас... Вот мы договорились, что мы не будем с вами говорить о современной политике в Украине. Даже о современной политике в России не буду спрашивать, потому что, тем не менее, на этой неделе стало известно, что Путин сменит Медведева, а Медведев Путина, чего, собственно говоря, многие наблюдатели ожидали. Но, э, может быть, это не, не политический вопрос, а социальный. Вот движение Украины в сторону Евросоюза. Потому что перед Украиной стоит политический и общественный вопрос в эти дни, в этот месяц, подписание договора о зоне свободной торговли, об ассоциированном членстве и вообще о движении в сторону Европейского союза, либо в сторону там, более тесной политической и экономической интеграции с Россией. Вот С культурной точки зрения, вы чувствуете, mm -hmm. что Украина может быть частью, исходя из ценностных каких-то э, вещей, исходя из истории Европейского союза, или нет? Моя реакция, ну, сугубо личная, что ставить вопрос как или-или э, неплохо и контрпродуктивно для Европы, для Украины, для России. Э, культурно Россия ⁇ это Европа. И входит в Европу и дала много Европы. И Украина ⁇ это Европа, и это не обсуждается. Это не подлежит сомнению. Политически это другое дело. Но политически мы сейчас переживаем период все-таки большого разочарования относительно Европейского Союза. Потому что мы, так сказать, у стены. Или мы должны создавать настоящую братскую Европу, когда мы помогаем друг другу. Когда я слышу, что мой коллега в Афинах, значит, ему сокращают на одну треть или больше э, зарплату, то это трудно выносить, потому что, ну, на 5, на 10 процентов, но если на треть или больше, это совершенно ясно, что жизнь меняется. Вот допускаем ли мы это в одном конце Европы, а в другом мы будем богато жить? Так что Украина на пороге той Европы в момент, когда она, Европа сама, сильно сомневается в себе и боюсь, что примет слишком эгоистические решения проблемы. Но эти сомнения, они скорее там финансовые, они не ценностные. Если говорить об украинском обществе и сравнивать его с российским обществом, вот что из вы, вы писали, изучали огромное количество российской литературы, в том числе и той, которая связана с Украиной, потому что Гоголь, это российская литература, но тем не менее, безусловно, она связана с Украиной. А если посмотреть на место украинцев и украинской культуры вот в европейской литературе? Вы кого-то для себя отмечали, кто-то вам был интересен? Ну, будем откровенны. Не знают классическую литературу Украины 19 века, скажем, Шевченко, не знают больше, чем знают литовскую литературу и даже польскую. Потому что из всех этих э, литератур между западными литературами и российской э, польская, наверное, самая известная, но и то ну, панта уж сейчас можно покупать, да, книгу. Но Зинкевича, ну, наверное, знаю или нет? Сомневаюсь. Сейчас в нынешнем поколении я сомневаюсь. Раньше да, конечно, безусловно. И э, это тоже ставит проблему вот э, взаимного понимания и знания э, между европейцами, потому что создавать Европу, ну, скажем, с Украиной, которую мы не знаем, обобщая, или с Румынией, которую мы очень мало знаем, хотя э, сыграли такую большую роль потому что они писали по-французски потому что серан французский в конце концов писатель юнеско и так далее хорошо но они интегрированы эти писатели румынские в нашу в данном случае французскую культуру а о румыне мы ничего не знаем и конечно на так основах нельзя строить э, прочный и солидный дом угу. увы то есть культурная э, составляющая в построении какого-то общеевропейского дома может быть она не менее важна чем экономическая составляющая вот я склонен так думать что это важнее всего э, взаимное знание но надо тоже знать другое то есть э, принять во внимание другое что европейцы психологически теперь враждуют между собой. То, что казалось невозможным моему поколению, потому что я все-таки видел все эти этапы от Роберта Шумана и так далее. Вы знаете, вот эти ссоры политические в Польше, например, не будем говорить об Украине, они доходят до какой-то нетолерантности друг к другу. Это я, я вот вчера читал газету виборша, где была очень интересная статья в связи с какой-то годовщиной Валенса mm. о том, что идет психологическая гражданская война между э, частью общественного мнения и другой частью. Ну, это, видимо, в Польше сторонники, да, правящие там платформа Бавательской и, и партии и, сейчас Качинского права и справедливости. Да, это это все нормально, конечно. Вот полемика политическая, когда есть демократия, она абсолютно нормальна. Это даже какая-то словесная война. И тут лексика, между прочим, всегда военная, когда мы говорим о, о, политике. Но это доходит до драк, это доходит до глубокого раздражения, как будто не хватает какой-то общей, не знаю, среды, основы психологической, на которой мы теперь могли бы стоять. Во Франции это не так чувствуется, но есть какие-то следы этого. Mm -hmm. То есть это за политической борьбой. Э -э я вижу в Испании тоже, где все-таки анти, например, хри христианские, ну, когда было посещение папы. Это на в моих глазах, это заходило слишком далеко, вот эти гротескные провокации против визита папы римского. То есть это объясняется, наверное, тем, что у нас, у европейцев сейчас нет главной энергии интеллектуальной и главной идеи. Европу мы как-то построили или не построили, мы сами не знаем. Но это инстату наскенды, как говорят по латыни, это рождается все время. Но все-таки сейчас при кризисе и при этом вспыхивании всех, всеобщих эгоизмов мы чувствуем, что не хватает чего-то. Спасибо. Спасибо, Спасибо, що ви прийшли. Нашим гостем був відомий французький славіст Жоржніва. Спілкувалися ми про російську літературу, про Україну, про Європу і продовжуємо програму.